Есть также цели, которые мы ставим лично перед собой, как патриоты Украины. Это налаживание горизонтальных связей между диаспорой и подразделениями добровольцев, между организациями, которые могут продавать продукцию двойного назначения для воюющих подразделений. Ну и интересует нас еще обучение тем вещам, в которых мы явно проигрываем. То есть это информационная война, мы ее сейчас практически не, не ведем, и очень зря. И это э, возможность обучения командиров добровольческих подразделений э, в будущем в Вестпойнт. Речь идет не о военной помощи против России, а о помощи государства Украины по созданию системы безопасности. Очень нужна поддержка в виде продажи продукции военной. Это консультационная помощь в виде инструкторов потому что нужно полностью перестраивать армию. То есть речь не идет о введении войск, поскольку мы страна с нормальными военными традициями, нам нужна помощь. Очень мало времени прошло после ухода предыдущего фактически антинародного режима. И очень мало времени у нас остается, чтобы защитить свою независимость. Вот такую помощь хотелось бы получить. Впрямую критиковать Верховного главнокомандующего как военнослужащий не имею права, но как гражданин хочу сказать, что я не представляю, Каким образом можно отдать фактически все той стороне и простить всех? А они ведь нас не простят, хотя мы никаких преступлений не совершали, но мы просто защищали свою землю. Однозначно необходимо срочно предпринимать меры для того, чтобы укрепить свою позицию. То есть есть вещи, которые называются территориальной обороной. Это то, что возможно было в США, когда там были так тмены так называемые. Это люди, которые в критический момент будут готовы и могут в своем районе получить оружие. Само наличие такого движения на порядок увеличит риск возможного вторжения и, возможно, послужит аргументом для агрессора, чтобы не вторгаться. Это меры по укреплению армии и, прежде всего, созданию системы, при которой идут наказания за преступления, за отсутствие результата и поощрение тех, которые результат добиваются. Сейчас армия все ждет этого сигнала. То есть это очень и очень срочные меры. Но если их не делать, если время перемирия пройдет впустую, тогда я не вижу смысла в простой сдачи позиции. Однозначно требуется как минимум провести две вещи. Первое – это децентрализация власти, потому что за границей АТО необходимо чтобы люди понимали что это их земля что они имеют там власть и чтобы нельзя было там повторить то же самое что и на донбассе и второе что необходимо обеспечить информационную безопасность чтобы в голове людей была ментальная граница своего государства чтобы э, невозможно было как сейчас безнаказанно внедрять идеи э, поражения идеи о том что нужно сдать родную землю а сейчас ведется такая пропаганда что нужно бежать дезертиры возводятся в ранг героев они спасли ребят хотя на самом деле бросили Сейчас работают компании дискредитации по основным э, лидерам, э, которые призывают к сопротивлению, то есть э, льются просто потоки грязи на них и внутри страны в том числе. Поэтому информационная безопасность и, э, очень важна в данном случае. Uh -huh. и, вот эти, и второе: нужно, чтобы люди наконец-таки осознали, что это их земля, что нет никакого СССР, Россия это не СССР. А многие ну, в приграничных районах до сих пор так все-таки считают. Нельзя капитулировать по всем фронтам, нельзя прощать всех, потому что есть люди, которые, руки которые в крови. И этого ни общество не поймет, ни сами эти люди, которые будут продолжать совершать преступления. То есть это все равно торги, и нужно привлекать международных посредников к этому, нужно привлекать тоже э, те же Соединенные Штаты Америки, потому что это вопрос уже международной безопасности. Вот. Значит, конечно, э, и особый статус, но тогда не особый статус, тогда нужно это нужно делать по всей Украине. Если мы говорим о децентрализации власти, если мы говорим о правах местного самоуправления, надо проводить по всей стране, надо давать возможность вменяемым людям, получить возможность реализации себя, своего потенциала в рамках Украины. Но ни в коем случае нельзя смешивать это со вседозволенностью к террористам и всепрощением. Иначе мы, доведемся до, ну, мы дойдем до той ситуации, когда будут происходить теракты уже на территории большой Украины, когда они же не остановятся на этом. Эти люди вкусили уже власть, они вкусили деньги, они вкусили возможность безнаказанно убивать, и просто так не остановятся. Я э, знаю о переговорах, которые велись моими офицерами э, с офицерами российской армии при выходе из Иловайска. Э, три вещи хочу сказать. Первое. Э, российские войска сами обмануты. Они ожидали увидеть украинских фашистов. Когда они видят таких же офицеров и солдат, у них наступает ну, такое потрясение небольшое. Многие из них не знают, что они на территории Украины. Поэтому, в принципе, я считаю, что вот эта вот угроза войны, когда пройдет прямое соприкосновение с войсками вторжения, это не будет все так гладко, потому что люди не готовы умирать за какую-то абстрактные вещи, тем более они видят, что это не так. Я абсолютно отношусь с любовью к российскому народу. Я сам русский по национальности. Мне жалко сейчас тех людей, которые Э, своим поддержкой э, тому, что происходит в России, они переполняют ту чашу преступлений, которая уже наполнена до краев. И потом очень тяжело будет сказать, когда наступит прозрение, что я не знал, я выполнял приказ, меня обманули, потому что от совести никуда не денешься. Сейчас пока мы видим, что система нас отторгает. То есть вот эта компания по дискредитации, которая развернута минимум в отношении двух подразделений, батальон Айдар и батальон Донбасс, и по мне лично показывает, что мы в системе как таковой неудобны. Система, где отсутствует политическая конкуренция, где нет ответственности за принятие решений, где уровень коррупции, уровень зависимости олигархов, он завышен. Мы ведь не просто военные, мы изначально были политиками, и первый раз мы стали, когда вышли на Майдан, кто в 2004 году, кто в 2013 с политическими требованиями. То есть независимость страны, европейский путь развития, демократия. И потом, когда держава не справлялась с безопасностью, с обеспечением безопасности страны, мы вынуждены были взять оружие. То есть нельзя сказать, что мы военные, которые играемся в политику. Мы изначально такими и были. Сейчас практически все представители подобной группы идут в парламент. Я, например, принял для себя решение и взять с собой также тех бойцов, которые для этого готовы, идти в парламент с группой, в том числе и с мэром Львова. Потому что, когда разделяют страну, рассказывая одной части про бандеровцев, а другой про москалей, а пока это происходит, пока мы ругаемся, шарят по карманам, это недопустимо. Нужно эту страну сшивать. И я надеюсь, что мы пройдем, что мы сможем изменять власть изнутри. И чем больше таких будет островков, где люди не берут взятки, где минимум коррупции, где они принимают решения на благо страны, тем быстрее эта система изменится. Если мы не сможем это делать, нас уничтожат. Я хотел бы в парламенте э, сделать все для того, чтобы страна стала фактически вторым Израилем. Что я имею в виду? Я имею в виду, что страна, э, которая столкнулась с такими угрозами, она должна изменить коренным образом подход к системе безопасности, к системе информационной безопасности и создать современные вооруженные силы и э, специальные службы. Второе. Э, меня интересует вопрос э, прозрачности власти, интересует вопрос предотвращение коррупции в тех масштабах, которые у нас существуют. Поэтому я выбрал ту команду, где есть люди, не бывшие раньше в парламенте и во власти. Второе, имеющие свое понимание пути. Например, там есть реанимационный пакет реформ, экономические шаги. Мы в военной сфере. Есть ребята, которые вопрос очищения власти рассматривают. И второе, за каждым из нас есть практические результаты в прошлом. Если конфликт обострится, неважно, будет у меня мандат или нет, я пойду воевать с людьми, которые мне доверяют. Это первое. Что бы я считал своими достижениями в парламенте, ну, во-первых, если пройдет э, если мы сможем договориться с такими же людьми, как мы, э, с людьми, которые хотят изменять систему, и провести пакет закон, э, законодательных изменений, которые дают возможность построить новую структуру армии, которые дают возможность э, изменить э, правила игры и ввести принцип персональной ответственности за свои действия как в экономике, так и в политике. Это достаточно сложный вопрос. Самое главное, что у нас есть воля а, к тому, чтобы это делать, есть понимание того, что это делать нужно, и есть конкретные люди по каждому направлению, и экономика, и политические вопросы, и армия, у которых детально разработаны шаги к этому. А, вот хотелось иметь после ухода из парламента а, конкретные достижения в виде принятых законопроектов, законов и в виде конкретных действий, которые согласно этих законам а, делаются. То есть мы нацелены работать на результат, а не просто поддерживать свое существование в системе, пользоваться благами и прочее. Нам это не нужно. Я хочу, чтобы моя страна действительно стала сильной, и она стала той Украиной мечтой, которую каждый из себя вообразил, кто на Майдане, кто дома. Ну, это немножко романтические, возможно, взгляды, но я понимаю, какие конкретные практические шаги для этого нужно сделать. Мы должны стать именно страной, готовой к современным вызовам. Ну, пока существует угроза со стороны Российской Федерации, как это не прискорбно. Потому что, еще раз говорю, я не враг российского, русского народа, я сам русский по национальности. И пока мы слабы, нужно искать союзников однозначно. Поэтому да. Если у нас будет стабильная власть, если у нас будет меняться система и безопасность в том числе, то да. Потому что, судя по всему, ну, Будапешский меморандум оказался пустой бумагой. Если же будет такая нестабильность, как сейчас, то, наверное, пока не стоит лучше искать союзников. Я думаю, что требуется маленькое ядро профессиональной армии, причем по натовскому образцу, где командирам дана большая степень самостоятельности. То есть все-таки в Советской армии большое внимание уделялось вопросам поддержки в повиновении малообученных солдат, и там дисциплина, уставщина, вот эти маршировки постоянно играли очень большую роль. Значит, в натовской системе большую роль играет обучение и самостоятельность действий. Ну и второе, конечно, нам дешевле сейчас и единственная возможная, наверное, система территориальной обороны вот по швейцарскому варианту, значит, где каждый человек, имеет, имеющий возможность и желание защищать страну, знает, где проходить подготовку, знает, где он возьмет оружие, и агрессор знает, что он столкнется с массовым сопротивлением.